Киев, столица Советской Украины. Жизнь городу дал могучий Днепр, древнейший торговый путь славян. Возникнув на крутом правом берегу реки, Киев сегодня шагнул через Днепр. Обе части города связали современные мосты и линия метрополитена. Как и каждый старый город, Киев рассказывает о себе языком памятников, улиц и площадей. Стремление украинского народа воссоединиться с Россией символизирует памятник Богдану Хмельницкому. Верховный совет Украинской СССР. Здесь осуществляются принципы национальной политики, завещенные Лениным. Белокаменный Крещатик ⁇ самая оживленная улица столицы. памятник великому кобзарю Тарасу Шевченко перед Государственным университетом. Многовековые традиции славянской культуры и просвещения бережно сохраняют и развивают киевские вузы. Центры научной жизни столицы, Институты Академии наук Украинской ССР. Трудом научных коллективов создана высокая технико-энергетическая основа промышленности Киева. Машиностроительные предприятия города используют металл Приднепровья и уголь Донбасса. Широкое развитие здесь получили отрасли, требующие высококвалифицированного труда, разнообразное станкостроение и приборостроение. Во всей стране известно оборудование для легкой, пищевой и химической промышленности, выпускаемое заводом Большевик. Машины с маркой завода ⁇ Красный экскаватор ⁇ мотоциклы, кино- и фотоаппаратура. Большое значение в экономике города имеют отрасли, обслуживающие потребности транспорта. И в первую очередь производство речных и морских судов на заводе «Ленинская кузница». Воздушному флоту СССР поставляет самолеты авиационный завод. Интенсивно развивается и новая отрасль промышленности ⁇ производство счетногочислительных машин. Доброй славой пользуется продукция киевских заводов, выпускающих товары народного потребления. Натуральный и искусственный шелк. Трикотаж. кондитерские изделия. Крупнейший промышленный центр страны Киев – один из самых зеленых городов в мире. В кольце старинных дубрав и парков на древних холмах лежит этот город – мать городов русских.